ребята, а что-то вы тут делаете? Играем. Играете, что ли? А я тут цветочек сделал. Оригами называется. Знаете, что это такое? Да, это бумаги, да. А вообще, я-то что к вам пришел? У нас в лесу катастрофа. Полный повал деревьев. Люди все больше и больше забирают у нас лес. Здравствуйте, ребята! Меня зовут Михаил Потапов. Нет, А ты кто? да вы что, пришел к ребятам вообще-то с проблемой-то с нашей. Проблема большая у нас. У пчел нет ули. Вы знаете какое-нибудь свободное дупло? Ой, а что это у тебя? Ой, да это ж цветочек я-то сделал. Это как его? Искусство, в общем. Какой же из бумаги? Ну да. И что? Они вообще-то наш лес вырубают своими цветущими деревьями. Ну, я подумала, что как сложно. А что сделано? О, смотри, наши лесные друзья. Значит, тут и подселимся. Что вы здесь забыли? Я под осиновик. В нашем лесу ни одной осины не осталось. Из нее бумагу делают. А я под березовик. Моих березок тоже не осталось. Из них тетрадки делают. Нам Баба Яга сказала, что в школе бумагу тратят. И там книги. Да, ситуация. Раз вы нас нашли, значит, давайте решать эту проблему. Найти другой лес и поставить капкан на лесорубов. А? Я вам дам. И поставить капкан. А, вот вы где все тут. Я вас по всему лесу ищу. А вы тут все собрались. Что вы тут делаете? Решаем проблемы. Какие проблемы? Вырубки леса. Тихо, тихо. Я знаю, что нам делать. Итак, у каждого есть дома. А вы знаете, что ваши тетради, газеты и даже ваши альбомы, в которых вы рисуете, делают из наших деревьев? Знаем! Правильно! А вы знаете, что бумага — это такой материал, который можно использовать вторично? Есть такие заводы, перерабатывающие бумагу. Из ненужных книг и тетрадей появляется новая классная бумага. Собрав макулатуру, мы можем спасти одно, два или больше деревьев. И бумагу можно еще раз переработать и получить из нее новую бумагу. Ребята, вы готовы нам помочь? Тогда мы предлагаем присоединиться к нам. Давайте все вместе соберем как можно больше немножко бумаги. Если мы соберем 60 килограмм, то мы спасем как минимум одно дерево. Ой, Миш, вот много-то. Нас тут много. Мы справимся. Пойдемте. идем. Все, пошли. Это очень хорошо
хорошо, что мы решили с вами эту проблему. Но у нас в лесу еще куча нерешенных проблем. Да. А знаете, сколько я пластика там видел? Ой-ой-ой. Идемте скорее. Да что-то с пластиком хорошая идея. И можно да? А с пластика, кстати, сделают такие. Это называется эко. Экологически, наверное, чисто. Чистый, да. Без всякой гадости. Да.